Вот таким получился камин. Вот это у нас декоративная штукатурка под названием Караед. Фирма Церезит ST64. Зерно 2 мм. Это тоже фирма Церезит. Камушковая штукатурка ST60. Зерно 1,5 мм. Это Байромикс. Камушковая. Это жидкие обои. Это видно плитка. Мой телефон +7 910 526 9903. Зовут меня Евгений. Звоните желательно с 18 до 21 часа по московскому времени или по киевскому. По киевскому звоните на телефон +38 095 547 8292. Если меня нет на одном из телефонов, значит я на другом. Ну все. А вот здесь в центре еще будет какая-то лепная скульптурка. Такой или барельеф, или картина. Хозяин еще не определился. Пожалуйста, приглашайте. Также мы занимаемся утеплением фасадов. Сейчас я вам покажу фасад. Вот такие фасады мы делаем. Утепляем дома. Армируем сеткой, наносим декоративную штукатурку. Если у вас есть желание сделать вентилируемый фасад, тоже можете звонить. Вот такую красоту. Всем людям очень нравится. Также, если захотите связаться, можно написать письмо на страницу ВКонтакте Евгений Денчик, город Днепропетровск, или Евгений Денчик, город Обнинск. Вообще координаты я постараюсь под видео разместить. И еще просьба, подписывайтесь, пожалуйста, на мой видеоканал, смотрите видео. Постараюсь выложить как можно больше обучающего видео, как всю такую красоту можно сделать. Ну все, повторю, телефон +7 910 526 9903. В Украине +38 095 547 8292. Евгений. Пока.